Всем привет, друзья, это канал Мусалим. По работе у нас Toyota Camry. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию салона. Салон мы забрали, краткий обзор. Эти задние арки у нас сплошной голый металл, также такие задние крылья. А это в автомобиле самые шумные места. Ну, только на полу вот такой вот небольшой кусок вибры в багажнике. Смотрим двери. Задние двери, такой вот кусочек вибры. Крыша у нас сплошной голый металл. Передние двери. Вообще ни единого куска, ни шума, ни виброизоляции нет. Пол в салоне более-менее вибры пролит. По мнению владельца, все равно данная шумоизоляция очень слабая. Поэтому готовим поверхность и приступаем все это дело исправлять. Закончили клеить первый слой вибропласта на автомобиле Toyota Camry в дверях. Максимально обрабатываем поверхность и прокатываем валиком. В задних дверях проклеили второй слой шумопоглотителя. Всего их будет 4. Также максимально обрабатываем поверхность. Заканчиваем клеить крышу. Здесь сначала мы приклеили первый слой вибры и приступили клеить второй слой шумопоглотителя. Продолжаем нашу работу. Закончили клеить первый слой вибропласта на Toyota Camry. Проклеен у нас пол в багажнике. Проклеены задние арки, крылья. Все тщательно покатали валиком. Также проклеили крышку багажника. Проклеен у нас пол в салоне. Мы нанесли в двери третий слой. Задняя дверь, передняя дверь. Продолжаем нашу работу. Закончили клеить шумоизоляцию на автомобиле Toyota Camry. Проклеен у нас вторым слоем шумопоглотителя пол в багажнике. Проклеены задние арки, крылья. Нанесли четвертый слой в дверях. И проклеили пол в салоне. Также закончили клеить капот. Первый слой мы проклеили вибропоглотитель. И на утеплитель проклеили второй слой шумопоглотителя. Приступаем собирать. Закончили сборку салона после полной шумоизоляции автомобиля Toyota Camry. Видите, весь пластик, все детали стоят на своих местах. Никаких повреждений после сборки мы не оставляем. Все стоит по заводскому. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!